Вот это будет. Не тот, не наш. Ну, у нас будет один, ну, короче, все диванчики. Ну что, в самолет пойти? Раньше реклама Орбис была. Там что самое денежное. Не знаю, ну там типа... там Тима и Вики. Короче, Вики купил какой-то тур. Короче, разный. Ну, типа, Тима, а мы в чем у нас? Потом пошли еще. Мы чисто через день отдали. Да ладно. Не так туда через день. Нажу, нет, не на мультика жрать. Просто когда нравится. Вот. А вот это что? Потом мы пошли еще раз. Тогда Тёма мне предложил. Я такая, нет, я сейчас выхожу. Тома. Не, не видно. Ну и вот. Самый такой. Он мне предложил купить. Вот. А Вика сама. Нет. Вика сама себе купила. Чего? И чё? И чё? Белые, вон там. Че, мама? А, Всё да, уже да, поэтому да. это Вижу, видишь, вижу. белый Соленое озеро. А там была розовая соль. Ну. Ой, Я говорю, Саки, что-то я вспоминаю, говорили. ага, вижу отсюда розовая. Вон белый соль. Видишь, соленые озера. Это белый озеро. Вот так ось. Такс, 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 такс. Ладно, все, подъезжаем. Разлог какой-то есть. Да, вообще разруха везде. Со стороны у нас море. Он такой синий, пропугающий. Цвет даже, оно какое-то бирюзовое. Не, оно синее. Оно Да нет, синее. нельзя. Мам, у тебя это такой... Синее, синее, синее.